Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас 27 августа, воскресенье. Анализ поступающей информации свидетельствует о том, что, вероятно, наступил или наступает поворотный момент в войне, после которого дела пойдут лучше для Украины. И вот то, что я читаю и говорю с источниками здесь, в Вашингтоне, все больше людей выражают мнение, что вот таким поворотным моментом, судя по всему, стало убийство Пригожина. Вообще, когда эта история произошла, я вспомнил историю или предание, или художественные рассказы о том, что Распутин накануне своей гибели или накануне того, как его убили, он это все якобы предвидел и говорил, что если это произойдет, если его убьют, то Россию и императорскую семью ждут страшные времена. То есть он видел, якобы предвидел гибель всей царской семьи, гибель Российской империи. Я также вспомнил более близкую для меня историю отравления моего друга и бизнес-партнера Саши Литвиненко. Я был с ним на телефонной связи, вплоть до того момента, когда он уже начал терять сознание и связь с внешним миром, находясь уже в госпитале. А до этого он мне рассказывал, то есть за несколько недель до этого, или за пару месяцев до этого, он был уволен Борисом Березовским, который для него был, я не скажу полубогом, но очень близким человеком. Саша при нем был, не скажу, как Распутин при царице или императоре, но он был главным хранителем, так сказать, жизни и благополучия Березовского. Во всяком случае, так он это все воспринимал. Он был главным контрразведчиком при нем, пожалуй, единственным. И когда Березовский его уволил, а Саша считал, что он сделал это неправильно, наверное, он был прав, я говорю, Саша был прав в своих оценках действий Березовского. Саша как-то мне сказал, что Борис плохо закончит. Вот так, как он со мной поступил, значит, для него это плохо кончится. И так это очень вскоре и случилось после гибели Саши. Потом вот произошло тоже весьма загадочная и драматичная смерть Бориса Березовского. И вот когда произошло убийство Пригожина, мне как-то это все вспомнилось. А сейчас то один аналитик, то другой начинает высказывать такие аналогичные мысли по поводу того, что значит смерть Пригожина для путинского режима, для самого Путина и для агрессии России против Украины. Давайте разберем. Так, мы немножко отошли от этой истории, теперь можно посмотреть на это более объективно, когда видны не только кусты, не только отдельные деревца, но можно усмотреть и весь лес. Многие аналитики считают, что произошло радикальное изменение ситуации, прежде всего в России, в путинском режиме. Путин утратил связь и поддержку практически со всеми, утратил связь со всеми и поддержку со всех сторон. Начнем с элиты. Элита, конечно, восприняла убийство Пригожина крайне негативно. То есть Путин предстал как человек, он же всегда себя позиционировал как человек слова. То есть босс мафии сказал, босс мафии сделал. А только он сказал одно, он публично дал торжественное обещание, и оказалось, что его обещание ничего не стоит. Тем более, что Пригожин для него был достаточно близким человеком. Это всегда вызывало мои вопросы, как так можно, бывший сотрудник 5-го управления КГБ и рецидивист, что у них может быть общего. Тем не менее, он был не чужой, Путин на него полагался, он был для него, может быть, нечто вроде Распутина при императрице. Или Саша Литвиненко, опять-таки это очень условно, любые параллели, но тем не менее. И вот так он поступил. То есть это послужило сигналом для элиты, что человек становится
все более теряет себя в пространстве, теряет ориентацию, становится становится неустойчивым психически, ментально, а его действия становятся все более сумбурными. То есть, если раньше он был как бы арбитром над различными группами, и он, да, он убивал, вернее, убивали другие по его указанию, но тем не менее главным его инструментом все-таки было как-то так попытки решения вопросов, находясь над конфликтными ситуациями. А теперь вот так сумбур. Многие говорят, что это следствие испуга Путина, то есть он реально испугался. Ну и как вот сегодня газета The Time of London, вернее, Sunday Times, сегодня Sunday Times вышла, цитирует одного из высокопоставленных российских чиновников, который сказал, что мы начали войну, влезли в Украину якобы под предлогом борьбы с фашизмом, а теперь фашизм пришел к нам. И действительно, какие-то параллели есть, опять-таки, с историей фашистской Германии, когда фюрер вместе со своими подручными уничтожил Рема, своего ближайшего соратника, который в значительной степени способствовал его приходу к власти. Это была ночь длинных ножей, кровавая ночь. И вот нечто подобное происходит. То есть путинский режим приобретает все более отчетливые признаки фашизма даже для элиты. Короче говоря, элита в шоке, в замешательство, в испуге, но в таком же испуге пребывает и Путин. Все в замешательстве. У Путина на случай конфликта с элитами был вот Пригожин. Теперь его нет. Сейчас они судорожно, быстрыми темпами создают другие ЧВК, я о них расскажу, но это будут уже другие ЧВК, и там не будет столь преданных людей для Путина, по крайней мере, на начальном этапе, как было раньше. То есть это отчаяние, потеря контроля над ситуацией. Дальше, то есть это элита, так сказать, ближайшее окружение. Что касается военных, одна из групп, силовых групп, которых Путин вынужден рассматривать в качестве или своей опоры, или своей угрозы. Так вот, там тоже весьма неблагополучная ситуация, потому что практически одновременно с убийством Пригожина был уволен генерал Суровикин. Человек, который пользовался, в отличие от Шойгу, Герасимова, огромным уважением в вооруженных силах. Он подозревается в том, что он заранее знал о мятеже, об этом не доложил, то есть он был таким образом фактически соучастником этого преступления. И вот в результате ареста, то есть это не закончилось арестом, или домашним, по крайней мере, как это говорят сейчас, арестом Суровикина, там идут массовые расследования, массовые чистки. Нечто подобное, что происходило в Германии после покушения на Гитлера графом Штауфенбергом. То есть сложилась ситуация, которая, по словам одного американского чиновника разведки, когда каждый в вооруженных силах России, который имел зуб на кого-то, теперь вот это как раз время для сведения счетов. И теперь вместо того, чтобы думать о том, как воевать в Украине, они теперь сводят счета друг с другом. То есть дрязги идут во всем эшелоне власти, сверху донизу в Москве. Пока это как-то вот по оценкам американских аналитиков, которые занимаются изучением и наблюдением за вооруженными силами Российской Федерации, это до сих пор не касалось ситуации на поле боя в Украине. До сих пор. Но вот сейчас это начинает сказываться и там. Потому что, значит, то, как Путин растоптал свое слово, неизбежно оказало влияние и на бойцов в траншеях, которые сейчас защищают линию Суровикина. Ну, начнем с зэков. По имеющейся информации, по оценкам американских экспертов, которые наблюдают за ней, тысячи зэков, а там их до сих пор тысячи, несмотря на то, что Вагнера фактически нет, они бегут с поля боя. И причиной этому послужило не только убийство Пригожина, но и последствия
история, в частности, о том, как было уничтожено фактически кладбище вагнеровцев, в ходе которой все могилы практически были закатаны, сравнены с землей и закатаны под асфальт. Это чудовищно, конечно, потому что, ну, как бы не относиться к этому, как бы не относились к этому другие, к этим оркам, но орки, то есть, получается, орки орков не считают за людей. И это не может не оказать убийственное воздействие на моральный их дух, моральное состояние бойцов. А мы буквально вот вчера в предпоследнем видео как раз обсуждали важность этого морального фактора. То есть тысячи зэков бегут, работают загранотряды. Насколько они смогут остановить, непонятно. Тем более, что на надежность этих загранотрядов тоже никто не поручится за их надежность. Кроме того, если посмотреть так вот по оценкам британских, американских аналитиков, вооруженные силы Российской Федерации вообще в целом, включая туда и кадыровцев, вагнеровцев, они добились не ахти каких успехов. То есть мы с вами обсуждали, что парадоксально, в те территории, которые они сейчас захватили, они их практически получили в первые дни войны в качестве подарка от пятой колонны в Украине. А потом вооруженные силы Украины отбили их с 50% этой территории. То есть достижений не ахти сколько у вооруженных сил Российской Федерации. Но если и были какие-то достижения, ну, скажем, взятие Бахмута, не говоря о том, насколько оно реально значимо или насколько это все туфта было, все придумано, его значимость в Кремле пропагандистскими. Так вот, это было достигнуто все-таки вагнеровцами. Теперь их нет. Быстрыми темпами создают новые ЧВК, но пока опять-таки их нет, они не доказали свою значимость. То есть, куда ни посмотри, значит, провал Путина в его связях с элитой, провал в его связях с военными. Далее, когда наступит кризис, считалось, российские аналитики так считали, когда у Путина, если наступит кризис в отношении с элитами, с армией, тогда он прибегнет к помощи своего ядреного, самого такого туповголового электората или базы. Это ультрапатриоты. Или, как их называют западные аналитики, турбонационалисты, турбопатриоты. И вот практически в одно и то же время, когда убили, значит, Пригожина, практически в то же самое время арестовывается Гиркин. Затем делается предупреждение полковнику Квачкову. То есть наехали и на ультрапатриотов. Он остался один, совершенно один, в замешательстве, запуганный, эротичный, не эротичный, а слово эратик, то есть безумный, мечущийся из одной крайности в другую, наступила неопределенность. Вот характеристика нынешней ситуации, в которой пребывает Путин. Неопределенность по всем направлениям. Это внутриполитическая неопределенность в его отношениях с элитами и всеми другими группами влияния. Это неопределенность на фронтах, военная неопределенность. Это неопределенность в экономическом, финансовом плане, потому что рубль падает, особых надежд нет. Китай погружается в пучину крупнейшего за последние 50 лет экономического кризиса. Не просто кризиса, а слома модели, на которой Китай вырос за последние 40 лет. Ну и что дальше? То есть Путин в настоящий момент, он играет на опасениях внутри страны. То есть он считает, что первое, ему удастся дождаться благоприятного окончания выборов Соединенных Штатов Америки, он переждет Запад. Запад устанет. Раз, выборы благоприятные для него в Соединенных Штатах Америки. Два, а пока это произойдет, то он сможет, опираясь на страх, то есть уже полное подавление, он боится, и он будет делать так, чтобы все остальные внутри страны его боялись. Вот таким образом он собирается выехать из этой ситуации. Ну, вот в частности, я приведу мнение бывшего посла Билла Тейлора, который высказал это соображение
в интервью BBC, в программе BBC Today, гибель Пригожина может вызвать стратегический сдвиг, поскольку российская военная цепочка осталась хрупкой и расстроенной в результате этого инцидента. В качестве примера он приводит тот факт, что кремлевские войска в настоящее время перебрасываются из района Кременной в Луганской области на запад Запорожской области, где проходит сейчас фактически прорыв, успех ВСУ в продвижении в направлении Токмаку и дальше в сторону Мелитополя. То есть это свидетельствует о том, первое, о том, что цепочка командная расстроена, во-вторых, у Кремля нет резервов свободных, которые можно было бы перебросить на запад Запорожской области, и для этого, значит, ему приходится снимать с одного места, перебрасывать на другой, но тогда на первом месте, откуда их взяли, там ослабевает боевые порядки вооруженных сил Российской Федерации. И вот на этом фоне произошла, как я вам рассказывал, конфиденциальная встреча генерала Залужного с адмиралом Радокиным и генералом Милли. Это вторая, я бы сказал, встреча такого рода. Я вам рассказывал о первой, она состоялась несколько месяцев назад, много месяцев назад. Это было еще зимой, тоже в Польше. Тогда тут на встречу с Милли приехал генерал Залужный, и Ермак послал команду соглядатаев, которые должны были разнюхать, о чем же генерал Залужный собирался говорить с генералом Милли. То есть группа шпионов, которая должна была шпионить за этой встречей. Американцы это заметили, возмутились, встреча фактически провалилась тогда. А вот на этот раз все прошло нормально. Организовывали британцы Ми-6. То есть там присутствовал Залужный, кроме этого, те военнослужащие, которые он посчитал нужным с собой взять. И на этот раз из опыта Ермака, если я не ошибаюсь, там никого не было. И это хорошо, потому что там обсуждалась сложившаяся ситуация, вот примерно в том плане, в котором я ее описал. И были приняты соответствующие решения, которые, судя по всему, притворяются в жизни. Речь, судя по всему, опять-таки британские газеты, которые сообщили, да, и американские, которые упоминали об этой встрече, говорят, что никто из британцев не говорит ни слова по поводу того, что произошло на этой встрече. Но если проанализировать те события, которые произошли буквально сразу после нее, то можно сделать вывод, что было принято решение. То есть была оценена ситуация, как вот мы с вами обсудили, и было принято решение о всеобъемлющем, концентрированном, комбинированном наступлении на Мордор, которое должна заключаться в дополнительной поставке вооружений, включая тех, которых украинские вооруженные силы до сих пор не получали. Подчеркиваю это. Затем продолжение наступления на поле боя, экономические, финансовые и персональные санкции и борьба с российской пропагандой. И все это нужно делать немедленно, как можно скорее. Начнем с первого – поставках оружия. Как говорят, как об этом свидетельствует инсайдеровская информация, я хочу с вами поделиться, потому что источник никогда не подводил. В течение следующего месяца, в сентябре, из Великобритании должно поступить оружие, которое до сих пор в распоряжение в ВСУ не поступало. Мне отказались категорически назвать, что конкретно это будет за оружие, но сказали, что по своему классу, по способностям поражения, масштабам поражения, это будет примерно такого класса, как ракеты Storm Shadow и Атакамс. И это должно произойти уже в сентябре. Что касается Атакамс. Американцы не производили эти ракеты, как примерно год, может быть, даже больше. И причиной была нехватка
необходимых компонентов, и которая стала результатом ковида, вот, разрушения всех этих цепочек. И одним из, никогда бы не подумал, но одним из этих редких компонентов, которые исчезли из этих цепочек, была целлюлоза. Она необходима, а также ряд других редких элементов, необходимые для производства вот этого двигателя для Атакамс, который совсем другой по сравнению с тем двигателем, которые стоят на ракетах, которые летят на меньшее расстояние. А вот для 300 километров необходим то, что они называют Solid Motor Engine. Но если буквально переводить, я не технарь, я гуманитарий, поэтому могу сказать неправильно. Надеюсь, технари меня поймут. Значит, прямой перевод – это твердый мотор двигателя. Вот так это буквально производится. Не знаю, что это такое. Для этого нужна целлюлоза, ее не было, поэтому производства не было не менее года. И вот теперь, наконец-то все заработало. Была произведена большая партия, и продолжается их производство Атакамс, и уже начались поставки в те страны, которые имели контракты на это с американцами. Контракты были подписаны до российской агрессии в Украину. Одна из стран, которая недавно вот уже получила эти ракеты, это Иордания, которая говорит, что они, собственно говоря, особо не нужны. И, как мне сказали, Украина фактически стоит в следующей очереди. То есть сейчас они поставили то, что должны были поставить по ранее заключенным контрактам. Украина стоит в очереди. И это должно быть, опять-таки, вот-вот должно наступить. Кроме того, значит, ожидается поставки еще некоторых видов эффективного оружия, которые как раз необходимы для того, чтобы дальше продолжать проламывать эту линию, так называемую линию обороны Суровикина. Судя по той информации, аналитическим материалам, которые публикуют американские аналитики, первая, самая сложная, самая страшная линия обороны на западе Запорожской области прорвана. Причем вооруженные силы Украины ушли на километры вглубь. Эта первая линия оказалась несколько километров сзади них. Они подошли, в некоторых местах уже прошли через вторую линию, которая... Но это, как все остальные линии, она серьезная, это уже фортификационное сооружение, но считается, что это должно быть легче, чем предыдущая линия. Ну, а там Токмак там, и так далее. То есть британские и американские аналитики и высшее командование считают, что задача решаема. От того нытья, о котором я вам рассказывал, которое проскальзывала со страниц Нью-Йорк Таймс и находящийся в собственности у Руперта Мердока, я особо это подчеркиваю, это дружок Трампа. Правда, было время, когда они рассорились, но тем не менее, Мердок не друг демократов, а сейчас уже фактически идет предвыборная кампания. Так вот, из Wall Street Journal тоже это нытье доносилось. Оно как-то так особо во внимание не принимается при принятии конкретных решений о оказании помощи Украине и о том, как дальше, значит, должны развиваться эти действия. Вот так у нас с поставками оружия. Что касается санкций. Санкции планируется ввести в ближайшее время дополнительные. Ну, во-первых, закрутить гайки с тем, чтобы не нарушались уже объявленные санкции. Это очень важно, потому что многие из них, как сито, до сих пор объявили с помпой, громко прозвучало, не настроили камертон, не подкрутили, значит, необходимые гайки, и все это как сито, через них проходят, вы знаете, запрещенные чипы и так далее, при помощи которых Россия производит свои ракеты. Но одним из направлений новых санкций предполагается, кроме очередных персональных санкций, введение санкций на поставки металлов из Российской Федерации, в частности, титан. Титан, который Россия продолжает поставлять в Соединенные Штаты. Правда, зависимость американцев от этого титана значительно сократилась в последнее время, где-то не более 14%,
Но это титан, это украинский титан, который Украина за гроши отдает в Российскую Федерацию. Российская Федерация делает из нее готовый продукт, часть из них поставляет в Америку, но это бог с ним, это для американских самолетов, но часть из него, из этого титана украинского, идет на производство двигателей российских ракет. Мне объясняли, опять-таки, я повторяю, я не технарь, может, сейчас употреблю неправильный термин, но в переводе с английского, как мне назвали, то, куда идет украинский титан в российских ракетах, называется лопатки для двигателей. Не знаю, что это такое, но это элемент двигателя. Вот туда идет украинский титан, и что-то надо с этим делать. По мнению аналитиков в целом, вот эти ближайшие санкции, которые будут объявлены, должно сконцентрироваться на следующее. Нам следует расширить и ужесточить существующие финансовые, экономические, персональные санкции, а также меры экспортного контроля. Соединенные Штаты и союзники должны действовать как можно быстрее, чтобы помочь Украине на поле боя, используя все, подчеркиваю, все доступные инструменты и одновременно нанося ущерб российской экономике. Это вот результат убийства Пригожина. Ирония судьбы. Кто бы мог подумать. Почему? Да потому что если раньше еще были какие-то то ли романтики, то ли полезные идиоты в столицах стран НАТО, в том числе и в Вашингтоне, Д.С., некоторые из которых думали, а может, надо подготовиться к переговорам с Путиным, то теперь, когда он вот так вот поступил, дав на весь мир обещание Пригожину, что тот останется жив, и вот таким образом растоптав свое собственное слово, но это последний и совершенно четкий сигнал, что с этим существом или недочеловеком невозможно ни о чем договариваться. Это просто бесполезно. Надо давить, давить и давить максимально, пока он не поймет, что у него выхода нет. И вот, собственно говоря, такая сложилась, судя по всему, ситуация, когда даже последние идиоты в Вашингтоне, в Берлине, в Париже вынуждены будут замолчать. Тем временем, одна из крупнейших надежд, самая заветная, которую я вам рассказал в Кремле, это спасение режима, надежда. Самое главное, ему надо, как считают западные аналитики, я так считаю, ему в России нужно продержаться, он рассчитывает, продержаться путем нагнетания страха и ужесточения фашистского режима своего до тех пор, пока он надеется, его люди не победят на президентских выборах в следующем году. Что это за люди? Ну, естественно, Дональд Трамп. Я вам рассказывал, есть такая замечательная журналистка в Соединенных Штатах, Джулия Дэвис, которая работает в Daily Beast, и она мониторит вот эти самые одиозные соловьиные пометы, скотный двор Скоробеевой, ну, чтобы нормальным людям туда не заходить, не терять рассудок. Прекрасная Джулия занимается этим. Вот она написала статью, где, просто цитирует, что в последнее время говорится на этих скотных дворах и соловьиных пометах по поводу президентских выборов Соединенных Штатов Америки. Вот еще хорошо, замечательно. Или, с одной стороны, это очень плохо, а с другой стороны, это замечательно, что в России есть государственные средства массовой информации, которые четко работают под кремлевским контролем. Потому что из того, что они несут, можно получить массу разведывательной информации. Вот она ее цитирует. Информация. Самое главное, вот что говорит один из самых отмороженных, одних из самых буйных на соловьином помете. Самое главное, самый главный вывод. Окончательный исход путинского вторжения в Украину зависит от результатов следующих президентских выборов Соединенных Штатов Америки. Понимаете? Все. Не на поле боя в Украине, там они ничего не могут сделать, орки уже. Они считают, что вот они вынуждены сидеть и молиться на результат следующих президентских выборов.
Государственные СМИ России откровенно тоскуют по тому дню, когда Америка сосредоточится на собственных проблемах, перестанет быть глобальной державой и превратится в очередного регионального лидера. То есть все то, за что выступает МАГА, за что выступает Дональд Трамп. То, что не удалось взять силой путинским мародерам, пишет Daily Beast, как ожидается, будет передано им, то есть Кремлю, Путину, Трампом или кандидатам, примыкающим к Трампу. Политический комментатор, они тут его называют, некий Строкань, открыто заявил, что исход американских президентских выборов в конечном счете определит, как и когда закончится война в Украине. Вот такая, господа, ситуация. А тут дальше идет. Главный, значит, Трамп, которого, фантастика, есть у них в Нью-Йорке корреспондент по фамилии Богданов, и он выступал в программе у Скоробеевой «60 минут». Значит, он назвал Трампа «это наш клубничный блондин». Сколько ласки в этих словах, да? Наш клубничный блондин. Таких, как он, в Соединенных Штатах единицы. И сейчас вот на скотном дворе Скоробеевой, а также на Соловьином помете, в частности, есть человек там с говорящей фамилией Сатановский. Так вот, значит, они сравнивают Трампа с Нельсоном Манделой, с Мартином Лютером Кингом и даже опасаются, что его может постигнуть судьба Джона Кеннеди. Вот такая величина. Значит, ну, с одной стороны, конечно, сильные имена, Нельсон Мандела, Мартин Лютер Кинг, к которым, конечно, Трамп не имеет никакого отношения. Но если ему придется отсидеть столько, сколько Мандели, я думаю, это Трампа не вряд ли эти сравнения его обрадуют. Если я не ошибаюсь, Мандела сидел, ну, что-то около, по-моему, лет 18, что-то около этого. Ну, понятно, значит, что Трамп-то может и не дойти, поэтому номер 2 у них – это Десантис, так они называют, так они его называют. Номер 2, number 2. Это тоже их человек, это запасной вариант, как они считают. Ну и, наконец, после прошедших недавних выборов взлетела звезда там индуса Вивека Рамасвами. Его выступление в том, что касается необходимости тоже прекратить помощь Украине, тиражируется, как пишет Daily Beast, по всем украинским телеканалам. Три лидера республиканской партии, как я вам докладывал после прошедших дебатов, все они на них молятся. Что касается новых ЧВК, ну, поскольку Вагнер, он не только находится в состоянии расформирования, а я вам сразу сказал, что он будет полностью расформирован, потому что ну, нельзя не то, чтобы он оставался в целостности и сохранности после этого мятежа по законам мафии, о нем даже память должна быть стерта. Ну, вот как бы это было в гитлеровской Германии, как это было в 30-х годах в Советском Союзе. То есть, ну, полностью согласно традициям фашизма, быстрыми темпами стирается этот Вагнер, воспоминания о нем из памяти орков, из памяти Мордора. Я имею в виду уничтожение этого кладбища, когда там их несколько тысяч было похоронено, святое место для них. Все это было стерто с лица земли бульдозером, закатано в асфальт. То есть все, о нем забыли. Теперь создают новые ЧВК. Об одном я вам рассказывал когда-то. Это «Поток», который создает «Газпром». И база у него находится где-то там недалеко от Питера. А второй называется «Редут». Главным над ним поставлен Тимченко. Человек близкий к Путину. Один из, по-моему, он входил в состав кооператива «Озеро». Один из самых близких Путину людей с самого начала его бизнес-карьеры в Питере. Там немного, значит, но под эгидой этого, под опекой Тимченко, на самом деле, это фактически крыша прикрытия Главного управления Генштаба. И цель его – это прежде всего проведение операций в Африке. Он небольшой, там пока насчитывается около 300 человек, хотя
Сейчас вокруг него создается более крупная, более многочисленная группировка. По-моему, ее Ливадия решили окрестить. То есть идея состояла в том, чтобы сначала он занимался обороной Крыма, но потом было принято решение вот сейчас, в последнее время, после убийства Пригожина, направить ее прежде всего в Африку. В Африке они решили открыть второй фронт борьбы с западным колониализмом, как это называют, ну, прежде всего, с Соединенными Штатами, с Великобританией, с Францией. Идея вооружить местные племена, местных повстанцев, во-первых, создать повстанческое движение, по возможности везде, где только представится такой вариант, вооружить его оружием, ну, как один, значит, из лидеров и основателей этого редута выразился, времена, когда эти повстанцы бегали там по саванам и по джунглям с голыми задами и с автоматом Калашникова, они канули в лету. Сейчас у нас совсем другая стратегия. И там сейчас создается база для запуска этих самых, для запуска дронов. То есть этих повстанцев собрали вооружать дронами и другим современным оружием с тем, чтобы устроить страшный сон для западных государств. Цель, ну, одна – это просто их покошмарить вторым фронтом, а вторая цель – это лишить как-то так доступа их к минералам и к редкоземельным металлам. Нигер – это очень важный, серьезный источник для урана. Пропаганда, борьба с пропагандой. Ну, я вам рассказал об этой статье Джулии Дэвис. CNN со ссылкой на недавно рассекреченные документы разведсообщества Соединенных Штатов Америки открыла новую форму российской пропаганды. Ну, как говорится, лучше позже, чем никогда, потому что это новая форма. Это та форма, которая внешней разведкой КГБ использовалась еще, ну, как минимум, со времени окончания Второй мировой войны. Речь идет вот о чем. Значит, как называется статья в CNN. Недавно рассекреченные данные США утверждают, что Россия отмывает пропаганду, ну, то есть скрывает пропаганду и распространяет дезинформацию через не подозревающих ничего западных граждан. А идея состоит вот в чем. На Запад, в Европу, Соединенные Штаты запускаются агенты влияния российских спецслужб, которые устраиваются под крышу в различные некоммерческие организации или фабрики мысли, аналитические центры, то есть выдают себя за независимых от российского государства людей, аналитиков, экономики, политики, военных аналитиков, блогеров, студентов, которые изучают в университетах вот это все в американских, там, и в британских, в французских. И они устанавливают и развивают контакты с влиятельными людьми в стране пребывания и, так сказать, word of mouth, то есть в уши им вкладывают тезисы российской пропаганды. Не через телевидение, не через газеты, как вот рассказывает Джулия Дэвис, а в индивидуальных беседах. И тут приводятся примеры, как один из таких представителей Российской Федерации, некто Степаненко, в 2014 году основал медиапроект, который спонсировал журналистов из США и Западной Европы, отправлял их в Ордло, чтобы они посмотрели, что там происходит. Ну, естественно, их обрабатывали, чтобы показать звериный облик киевского режима, как он издевается, устраивает страшную жизнь для жителей Ордло. Это один случай. Другой здесь рассказывает о другом деятеле, который выступал, его фамилия, зовут его Максим Григорьев, который возглавлял одну из российских неправительственных организаций, который неоднократно выступал под этой эгидой как представитель антипутинской
неправительственной организации, выступал в ООН на различных форумах, представлял ложные исследования, в которых утверждалось, что гуманитарная группа «Белые каски», которая действует в Сирии, занимается черным рынком. Ну, в общем, короче говоря, торгуют, собирают человеческие органы, а затем этим торгуют. Ну и вот он рассказывал, пока это не привлекло внимания спецслужб, которые начали расследование. Оказалось, что все, что он рассказывает, исследования его не было, оно не существует. Видимо, его написали где-то в недрах Лубянки. Но потом, а где Григорьева? А Григорьева уже нет, он где-то исчез. Короче говоря, если посмотреть более широко на эту историю, то к этим агентам влияния относятся потенциально, во всяком случае, есть смысл американцам посмотреть на представителей Российской Федерации, которые работают в аналитических центрах Соединенных Штатов Америки, Западной Европы. Я не говорю о всем. Тут масса замечательных людей, которые... Я их читаю, я их знаю, потому что они говорят и пишут. Но вот, как свидетельствует история этого Григорьева, есть и другие. Эти другие пока, вот, как мне кажется, они кучкуются в ярых пропутинских, а параллельно протрамповских, промаговских каналах всевозможных, различных телеграм-каналов и так далее, которые фактически здесь, в Соединенных Штатах, становятся рупорами кремлевской пропаганды. Ну вот, как я вам рассказал о статье Джулия Дэвиса в Daily Beast, вот если так разобраться по большому счету, то есть молятся в Москве на победу одного из трех ведущих представителей, лидеров в гонке среди республиканцев. То есть республиканская партия, ее лидеры – это палочка-выручалочка для Кремля, и об этом пропагандоны Кремля говорят открыто. Но какой из этого можно сделать вывод? Логический. Вот я вот сижу и думаю, как я буду голосовать на следующий выбор, на следующих выборах. И я не могу уйти от мысли, что если я проголосую за одного из этих трех представителей республиканской партии, то я фактически проголосую за Путина. Я фактически отдам голос ему с тем, чтобы вот свершилась его мечта, которая позволит ему завершить войну в Украине его полной победой. А это фашистский режим, как это пишут американские же издания. То есть голосование за треть, за вот этих трех лидеров республиканской партии, как это представляется из Кремля сейчас, это голосование за фашистский режим Путина. Вот, собственно говоря, и все. Как ни крути. Как ни крути. Вот такая, господа, ситуация сложилась у нас сейчас. Я считаю, что она позитивная. Позитивная в том смысле, что вот эта ошибка, которую сделал Путин, идиотская ошибка, это вот тот гвоздь, очередной гвоздь, который он вбил в крышку гроба своего собственного режима и своей собственной жизни. Человек в такое состояние, вернее, это недочеловек, в таком состоянии, что он совершает и будет совершать все более и более грубые ошибки, которые в конце концов, возможно, вероятно, будут стоить ему власти, это однозначно, и, возможно, вероятно, жизни. Потому что, ну вот такая ситуация, здесь нет хороших решений. В этой ситуации что хорошо? Что наконец-то Запад и все его представители, включая те, которые более-менее либерально относились к возможности контактов, переговоров с Кремлем, поняли уже все. И, судя по всему, принято решение о, ну, я бы назвал это даже, хотя не тотальной войны, в том смысле, в который в свое время Геббельс объявил это в Третьем Рейхе, а все-таки это, я бы сказал, всеобъемлющая атака на Путина, на его режим, на фашистский его режим, который включает в себя военные, финансовые, экономические, санкционные и психологические, информационно-психологические меры. Ну и, насколько я понимаю, важным элементом
этих атак, этого предстоящего всеобъемлющего наступления, должна быть поставка оружия, которого до сих пор в Украине не было. Вот на этом, господа, позвольте закончить сегодняшний выпуск. Слава Украине и ее вооруженным силам! Враг будет разбит, победа будет за нами. Вам, дорогие друзья, как обычно, выдержки, мужества и твердой веры в нашу неизбежную победу. До новых скорых встреч!